вами NoBuzz, и я хотел бы вам показать рубрику моих механизмов в Майнкрафте. Она, как сказать, новые выпуски будут не такие уж и частые, но и не очень редкие. Они будут выходить в зависимости от моего настроения. То есть, например, пришла мысль о каком-нибудь механизме, я выпущу о нем выпуск. Будут и не только туториал там по механизмам, но и летсплей с моими друзьями. Также будут и обучающие видео, к примеру, устанавливать всякие программки, русификаторы, текстурпаки, скины, моды. Так вот, на YouTube видео будут попадать намного позже, чем в группу в ВКонтакте, которую я создал. Думаю, можно начать. Мой первый механизм. Так, начнем. Первый механизм — это автокамин. Так, начинаем мы вот с этой кнопки. Нажимаем на кнопку, у нас загорается камин. Нажимаем на другую кнопку, камин тухнет. Вот. Этот, механизм не очень сложный, и я не знаю, есть ли у кого-нибудь этот механизм, потому что я по ютубу редко лазю, на такие сложные механизмы смотрю, такие легкие. К примеру, вот такой камин я еще не видел. Так, что же нам для этого понадобится? Нам понадобится любой блок. Я взял, где он? Вот он, каменный кирпич. Понадобится адский камень и все. Понадобится один редстоун, один повторитель, 2 кнопки и раздатчик, и липкий поршень. Так, думаю, нам желательно сделать день. Вот так. Мы выкапываем тут одну дырку. Один блок вниз. И тут вот такой вот. Берем в руки редстоун и ставим его сюда. Так. Вот. Теперь нам нужен липкий поршень. Мы его ставим вот так вот. Так, да. На липкий поршень мы ставим адский камень. Этот редстоун закрываем вот так вот. Так. Сзади этого камня мы ставим репитер. Тут можно уже вот это, конечно, застроить. Так, теперь ставим раздатчик. Перед раздатчиком обязательно нужен блок, а то он, улетит в вас. Огонь. Так. Теперь же мы закрываем и ставим кнопки. Так, теперь нам понадобится... Сейчас, подождите. Вот, нам понадобится заряд огня. Мы заряжаем зарядом огня раздатчик. Нажимаем на первую кнопку, у нас загорается камин. Нажимаем на вторую кнопку, он тухнет. Вот мой первый механизм. Я думаю, вам он понравился. И вы так сильно строго не судите по моим механизмам. Все-таки это первый, да и у меня... Я не очень привык снимать механизмы. Я думаю, вам понравилось. До свидания.